Всем привет, ребята, и вы на канале видео для девочек от Таисии. Меня зовут Тая, и вы попали на мой канал. И сегодня я для вас снимаю рум-тур по нашему камину. Не только мы же наряжали елочку, но мы еще наряжали камин. Мы это делали без вас, потому что и так то видео затянулось. Ну что ж, давайте начинать. Идем к камину. Ой, с моей комнаты. Кстати, ребята, после Нового года, хотя на Новый год я тоже буду снимать такой небольшой влог, и на Ти-влог канал, и на этот влог. На этот канал. А еще я потом сниму рум-тур по моей комнате после Нового года. Ладно, все, пойдемте. Наш камин, и вот так вот здесь все украсено. Здесь, как вы видите, снежок. Он искусственный, как антистресс. Елочка, она не настоящая, она искусственная. Она идет на весь камин. Здесь колокольчик. Естественно, есть огоньки. Сейчас покажу, вот, они светятся. Шарики мы некоторые сюда поставили. Вот тоже искусственный снежок. Прикольно это было делать на камине. Тут опять же шарик. Ой, искусственный снег. Там Дедушка Мороз. Я не знаю, что с ним. Вот нормальный Дедушка Мороз. Вот тут барабаны, как вы видите. Ну, то есть снежинки у нас тут есть. Вот звездочки. Кстати, вот эта вот звездочка, это моя заколка. Ну, ладно, все, камин я вам показала. Переходим ниже. Вот здесь вот прям перед моей дверью стоит вот такая вот кучка мандарин. Прикольная салфеточка. Мандаринки. На тумбочке вот такой вот искусственный снежок. Мандаринки. Шишечки. Вот такие вот штуковины снега. Короче, вот такая уютненькая атмосфера. Свечечки. Мы их поджигать, естественно, не будем. Вот. Снеговичок. Он стоит возле напитков алкогольных. Но это всего лишь для украшения. Мы, по правде, их не пьем. Вот. Это всего лишь для украшения, для гостей. Вот, а вот детские напитки, как вы видите, а вот то все нет. Бенгальские огни, тут еще также снежок. Рафаэлка, обожаю Рафаэла, если честно. Видите, когда я выхожу в свою комнату, я такая мандаринку взяла, опа, и пошла. Шишечки я вам показала. Вот, у нас разных размеров тут бенгальские огни. Жалко, что тут, естественно, нету, как их называют, ё-моё, я забыла. Хлопушек, вот. Тут, кстати, есть апельсин. Кто заметил? Лайк. И вот так вот уютно у нас получилось. Ну, если вам понравилось это видео, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Пока-пока!